Вспомните сейчас ситуацию, когда вам казалось, что вы встретили человека своей мечты, ну, прям идеальный партнер. И казалось, что у человека вообще нету отрицательных качеств. И чавкает он как-то по-особенному, и это очень умиляет. А потом, через какое-то время, это чавканье начинает раздражать. И казалось бы, с чего вдруг, ведь человек не поменялся. На самом деле, если мы очень быстро вбегаем в отношения, у нас срабатывает психическая защита под названием идеализация. И обратной стороной этой идеализации всегда будет обесценивание и раздражение. То есть чем больше вы хотите для себя найти идеального партнера, тем в этой жизни будете чаще просто встречаться с обесцениванием.